tonight in the last few hours, but we've got quite a snowstorm out there. Я не знаю, если вы выходили на улицу за последние пару часов, но там такая конкретная метель. But then you people know all about snow. Но я думаю, что вы люди, для вас снег не в новинку. I know all about snow too. I come from Canada. Для меня тоже снег не в новинку, и я родом из Канады. And I live in a beautiful city, Vancouver, Canada, with my wife. Я живу в красивом городе Ванкувере, в Канаде, вместе со своей супругой, Who I'm madly and passionately in love with. Которую я до сумасшествия страстно люблю. And she's not. Thank you. And I might tell you about the story about how I met my wife, but I might not. I don't know. Возможно, я расскажу вам историю о том, как я познакомился со своей женой, а возможно, и не расскажу. Я еще не решил. Really, what I like to do is I get a feel out of what wants to be said rather than having something prepared. Обычно я руководствуюсь чувством того, что следует говорить, а что нет, вместо того, чтобы заранее все четко подготовить. And I realize that I have my time restraints, so I want to. Is this going to be working to let me? Я понимаю, что у нас время ограничено, и только хотел удостовериться, что таймер, да, it started. Okay, good. So I think what I'm going to do right now is I want to, because we in our last segment we talked about the conscious mind. Итак, в нашем прошлой сессии мы говорили о нашем сознании, сознательном разуме. And how important it is to train the mind. И как важно тренировать наш разум. And let the mind know what it has to do for us. И дать ему понять, что он должен для нас делать. And come into a partnership with the mind. И важность работы в партнерстве с разумом и с сознанием. So there's two very special relationships that we have within ourselves. Но внутри нас существует два очень особенных взаимоотношения. The first relationship is the relationship that we have with our mind. Первое – это то взаимоотношение, которое есть у нас с нашим разумом. And I always find it's very valuable to speak to your mind, talk to your mind, and instruct your mind what it is that you want it to do. Я нахожу это очень важным, чтобы всегда общаться со своим разумом, со своим сознанием, давать ему инструкции, постоянно поддерживать с ним связь. So it's not you telling yourself what it is you want to do. You tell your mind what it is that you want to do. Другими словами, вы не просто сами себе говорите, что вы должны делать или что вы должны думать. Вы в прямом смысле обращаетесь к своему разуму и сознанию и говорите ему, что он должен делать. And you share your goals with your mind. И вы делитесь своими целями с ним. And let your mind know how important it is. И доводите до его сведения, насколько они важны для вас. And while this sounds all very strange, psychologically it has a very powerful effect. Несмотря на то, что это может звучать странно, с психологической точки зрения это имеет огромный результат, огромный эффект. By doing this, you're helping to distinguish yourself between you and your mind. Потому что, совершая такие упражнения, вы помогаете себе находить четкое различие между собой, своей сущностью и своим разумом. And when your mind understands very clearly what is required of it, it will cooperate. И когда ваше сознание, ваш разум четко понимает, что вам от него нужно, он будет с вами сотрудничать. But it's very important to understand that what I'm teaching you here, the system that I discovered and that I'm teaching you, is a practice. Но очень важно, я хочу, чтобы вы понимали, что то, чему я вас учу сегодня и показываю, чтобы вы понимали, что это должно быть использовано на практике.
It's like yoga for the mind. Это наподобие упражнений йоги для вашего разума. You can read as many books as you want. You can read all my books. I have 6 of them. You can read books, but that's not going to give you mind power. Вы можете читать большое количество книг, вы можете прочитать все мои книги, их 6, но этого будет недостаточно, если вы не будете практиковать это. And you can come to conferences such as this and be very inspired at the conferences, but that's not going to give you mind power. И вы можете приезжать на подобные конференции и очень воодушевляться на них, но это не даст вам силы над вашим разумом. I mean, there's only one thing that is going to give you mind power, and that is for you to practice it. Единственное, что даст вам эту силу, это практика. But here's the good news. Но вот в чем заключается хорошая новость. Here, no, you don't have to do that. I told them I want you to mimic everything that I do. Я сказал Валериану, что я хочу, чтобы ты полностью копировал все, что я делаю на сцене. And then when I put my hands out like this, И you put когда your hands out like я this. так широко раскрываю руки, ты тоже должен And так it's a широко dance that we're раскрывать. doing И together. танцевать мы должны тоже были вместе. But I don't know. I think they understand a cough is a cough when I'm clearing my throat. So that's. Now I've forgotten where I am. What was I talking about? Practice. Practice. Thank you. Yeah. The whole thing is that you must practice it. Весь смысл в том, что вы должны практиковать эти упражнения. If you're willing to put in even as much as 10 to 15 minutes a day. Если вы сможете уделить хотя бы 10-15 минут каждый день, That's all. не больше. Just that small amount of time. Это небольшое количество времени. Actually, as quickly as within 2 or 3 weeks, you will see results. На самом деле, через 2-3 недели вы настолько быстро вы уже сможете увидеть результаты. And I'm very big on results. А я очень большой акцент ставлю на результаты. Every system that you study, you must insist that it produces results. Любая система, которую вы когда-либо изучаете или будете изучать, она должна приносить результаты. If it doesn't produce results, then whatever system, this one included, if it doesn't produce results, throw it out. Неважно, какая система, включая ту, которой я вас обучаю, если любая система не приносит результаты, избавьтесь от ней. It's obviously not for you. Если результатов нет, значит она не для вас. And find something that does work for you. Тогда найдите что-то, что будет работать у вас. But personally, in my 40 years of teaching, I've never found a system that works better and is more effective than the one that I'm sharing with you now. Но лично из своего опыта за 40 лет я не обнаружил другой системы, которая работала бы настолько же эффективно, чем та, с которой я собираюсь вас познакомить. And the reason for that is because thoughts are real forces. И причина этому следующая: мысли обладают реальной силой. And that we're connected to the energy web of everything. И что мы находимся в связи с энергетической паутиной всего вокруг, всей Вселенной. And the mind is a sending and receiving station of thought. И что разум находится в постоянном процессе приема и отправления мыслей, информации. And so we have the ability, with our thoughts, with our beliefs, to actually attract people and opportunities to us. И что у нас на самом деле есть способность и возможность при помощи своих мыслей, при помощи своих убеждений притягивать другие мысли или людей, нужных нам. Now that's astounding. И это потрясающее открытие. I mean, think about that. Задумайтесь об этом. Through our thoughts and beliefs, which are real forces, we attract people and opportunities to us. При помощи наших мыслей и убеждений мы притягиваем к себе людей и другие убеждения, которые нам нужны.
that we're connected to the reality, we're connected to the universe. И мы связаны с реальностью вокруг нас, мы связаны со Вселенной. So there's two important relationships that I want you to really develop in your life. Поэтому я хочу, чтобы вы по-настоящему развили эти два очень важных отношения в своей жизни. The first relationship, as I said, is the one between you and your conscious mind. Первое взаимоотношение, о которых я уже сказал, это отношение между вами и вашим сознательным разумом. Develop a relationship with that. Развивайте отношения с ним. And the second one is between the relationship between the conscious mind and the subconscious mind. А вторые отношения, которые я хочу, чтобы вы развивали, это отношения между вашим сознательным разумом, между вашим сознанием и вашим подсознанием. Now, if I was to say how many people here in the auditorium, how many of you know that you have a subconscious mind, probably the vast majority of you would put up your hand. Если бы я сейчас спросил у вас, находящихся здесь в зале, кто из вас знает, что у вас также есть подсознание, скорее всего, большинство из вас подняли бы руку. But for most of you, it's conceptual. Но для большинства из вас это знание чисто теоретическое. It's something you've read in a book or something that you've heard. Возможно, вы об этом слышали или прочитали об этом в книге. Because my second question then becomes to you, oh, you know you have a subconscious, how are you using it? Потому что моим следующим вопросом в таком случае будет, раз вы знаете, что у вас есть подсознание, а как вы им пользуетесь? In fact, that's a very good question for everybody to ask themselves right now. How are you using your subconscious? На самом деле, это хороший вопрос, который каждый должен задать себе прямо сейчас. Как я использую свое подсознание? Did you know that there are ways that you can directly access the subconscious? А вы знали, что существуют способы, при помощи которых вы можете напрямую получить доступ к своему подсознанию? And the subconscious has two aspects to it. И подсознание есть два аспекта. The first aspect is you get to imprint into your subconscious beliefs, images, truths, whatever it is that you want to manifest. Первое это то, что вы имеете способность отпечатывать свое подсознание и образы убеждения и верования, которые вы хотели, чтобы проецировались вашим подсознанием. Because the real most powerful part of who we are is our subconscious. Потому что на самом деле самая мощная часть нашей сущности, нашего естества, это наше подсознание. And our subconscious mind can be directed. И наше подсознание может быть, мы можем управлять нашим подсознанием. Now, a very interesting fact about the subconscious is that it has no will at all. Интересной чертой подсознания является то, что у него нет свободной воли. Now, we have free will. У нас с вами есть свободная воля. We can choose what to think. Мы можем выбирать, о чем думать. We can choose what we're going to do for a living. Мы можем выбирать, чем мы хотим заниматься в своей жизни. We can choose our friends. Мы можем выбирать себе друзей. I mean, that's one of the wonderful things about life is that we have total free will to choose and do whatever we want. Это одно из потрясающих вещей в нашей жизни, то, что у нас есть свободная воля и право выбора всего, чего мы хотим. But the subconscious has no will. Но у подсознания нет этого выбора. It's very powerful, but it has no will. Он обладает огромной силой, но у него нет свободы воли. A good way to think of the subconscious is to think of it as a computer. И хорошим способом представить себе подсознание будет представить его в виде компьютера. And that you have to program the computer. И компьютер нужно запрограммировать. For example, you might want to use Photoshop on your computer, but if you haven't installed it, you can't use it. К
К примеру, если вы хотите воспользоваться такой программой, как Photoshop на вашем компьютере, ну, вы не можете ею использоваться, если она еще даже не установлена на ваш компьютер. Maybe you go over to a friend's house and the friend says to you, I want you to show me how to use Photoshop. Предположим, вы приходите в гости к своему другу, и ваш друг просит вас показать ему, научить его пользоваться программой Photoshop на компьютере. And so you go to his computer and you go, well, where is it? Вы садитесь за компьютер своего друга и спрашиваете, а где программа? And he says, what do you mean, where is it? I just want to use it. Ваш друг спрашивает, в смысле, где программа? Просто покажи мне, как ею пользоваться. And you say, well, have you installed it? Вы спрашиваете у него, а ты вообще ее установил? And he says, no. Он говорит, нет. Well, how can you use it? А как тогда ею пользоваться? I mean, you have to install it first. Вначале надо установить программу. And it's exactly like that with the subconscious. И именно так же происходит с подсознанием. Is that whatever you want the subconscious to work with, you have to install it first. На работу, неважно, над чем вы хотите направить работу вашего подсознания, вам сначала нужно установить это. Now, one of the things about the subconscious is that you reach the subconscious with repetition. Одной из отличительных черт подсознания является то, что вы можете достучаться до него или использовать его при помощи повторения. Anything that you imprint in the subconscious over and over and over again will take an imprint. Все, что вы будете впечатывать в свое подсознание раз за разом, в конце концов впечатается. Now, we've already, and in fact, this is what I'm going to do right now, is I'm going to teach you the imprinting technique. И на самом деле именно этим мы сейчас и займемся. Я научу вас этой технике впечатывания. I love techniques. Я обожаю разные техники. I love techniques. Я обожаю их просто. You know, concepts are okay. Теории, теоретические знания это хорошо. And information is good. И информация это тоже хорошо. But techniques are best. Но практические способы и техники, они намного лучше. Because that's where you get to take it into your life and use it. Потому что при помощи них вы можете использовать это в своей жизни. So what you do is in the imprinting technique, whatever you want to imprint into your subconscious. Итак, в этой технике впечатывания, что бы то ни было, что вы хотите впечатать в свое подсознание, you use a combination of affirmations and contemplations to do that. Для этого вы должны использовать комбинацию аффирмаций или положительных утверждений и размышлений и обдумывания. Now we've already used imprinting in our lives already. All of us have. Каждый из нас уже в жизни использовал эту технику впечатывания. For example, your language has been imprinted. Например, ваш родной язык впечатан у вас. And through numerous repetitions of words, you get to learn what different things mean. И через многократное повторение разных слов мы узнаем значение этих слов. And as a result of you speaking Ukrainian or Russian, and I speak English, we're able to communicate. И благодаря тому, что вы знаете украинский или русский, а я знаю английский, мы с вами можем общаться. And because the language has been imprinted. Потому что язык впечатан в нас. We've also imprinted the multiplication tables. Мы также впечатали в себя таблицу умножения. For example, what's 7 times 7? Например, сколько будет 7 и 7? Wow. How did you know that so quickly? Откуда вы так быстро знали ответ? Did you use your calculator on your cell phone? Быстро на мобильнике посчитали на калькуляторе? You couldn't have, because it's too quick. Well, let me try another one. Не успели, это слишком быстро. Давайте еще попробуем. Okay, what's 8 times 10? Сколько будет 8 и 10? 8, okay, wow, okay, wonderful, wonderful. Замечательно. How do you know that so quickly? Откуда вы знаете ответ так быстро? Because it's been imprinted.
Потому что when you were a child, you repeated it over and over and over Потому что again. когда вы были детьми, вы повторяли снова и снова, снова и снова, и таблица умножения впечаталась. And now we don't even think about it. It's automatic. It's been imprinted. И теперь вам даже не нужно думать об этом, оно уже автоматически происходит. What's 10 times 10? Сколько 10 на 10? Okay. I mean, does that amaze you a little bit, or you don't even think about it? Вас не потрясает вообще этот факт, что вам даже не нужно I задумываться? mean, you know that. Вы знаете ответ сразу. You know it instantly because it's right within you. Вы моментально знаете ответ, потому что It's been он imprinted находится within в вас, он впечатан в вас. Now, we've imprinted the language. Итак, мы впечатали в себя родной язык, We've imprinted the multiplication table. впечатали таблицу умножения. Now, here's something very exciting. Вот что по-настоящему восхитительно. Here's the next thing that I want you to imprint. Вот следующее, что бы я хотел, чтобы вы впечатали. I want you to imprint the most empowering beliefs that you can imagine. Я хотел бы, чтобы вы впечатали в себя самые мощные убеждения, которые только можете. I want you to be very visionary when you look at your life and your possibilities and imprint that great and wonderful things are going to happen to you. Я хочу, чтобы вы с огромной перспективой смотрели на вещи, которые могут происходить в вашей жизни и с вами, и чтобы вы впечатывали их. I want you to imprint that your success helps many people and your failure helps no one. Я хочу, чтобы вы впечатали, что ваш успех поможет огромному количеству людей, а ваша неудача не поможет никому. So that when you wake up in the morning, you know it's important to be successful. Чтобы когда вы будете просыпаться утром, вы знали, насколько важно вам достигнуть успеха. It's your duty as a person to be successful. Что это ваша обязанность как личности достигнуть успеха. You've been gifted so much that you take it upon yourself to be successful for the good that it will do. Что вы настолько одаренны, что вы должны достигнуть успеха ради того блага, которое вы принесете всем другим людям. And you know it is as real as 6 times 5 is 30. И вы должны понимать, что это так же реально, как 6 на 5 равно 30. And you've done it. And why you know it's so true is because you've imprinted it hundreds of times into your mind. И для вас это будет истиной. Почему? Потому что вы сотни и сотни раз впечатываете это в себя. And that's how you reach the subconscious, is through repetition. И именно так вы можете достучаться до своего подсознания через повторение. Let me tell you about the very first time that I used the imprinting technique. Я хочу рассказать вам, когда я впервые использовал эту технику впечатывания в своей жизни. It's when I was living in the cabin in British Columbia, Canada, with no electricity, no running water. Это произошло тогда, когда я жил в таком маленьком лесном домике в провинции Британская Колумбия в Канаде, в котором не было подведено ни электричество, ни вода. And I decided to imprint into my mind that I have unlimited power at my disposal. Но я решил впечатать в свое сознание, что у меня в руках безграничные возможности, безграничная сила. And why would I do that? А с чего это вдруг я захотел это сделать? Well, why not? А почему нет? I get to put whatever I want in my mind. Я могу вложить в свой разум, в свое сознание все, что мне хочется. You get to put whatever you want in your mind. Вы можете вложить все, что вам угодно. No two minds are the same. Не существует одинакового сознания. I decided that I would use my mind to become magnificent. Я решил, что я хочу настроить свое сознание так, чтобы стать потрясающим. And successful. И успешным. And happy. И счастливым. And visionary. И с видением. Yeah. You hesitated there. And why? А почему? Well, why not? А почему бы и нет? My life is mine to create. Я сам создаю свою жизнь. I don't have to follow anybody else's path. Я не обязан следовать за чьим-то другим примером. I know that I'm unique.
I know that I'm unique. Я знаю, что я уникален. Everyone is unique. Каждый человек уникален. But not everyone knows that. Но не каждый человек знает. And so I decided to imprint into my mind that I have unlimited power at my disposal. И поэтому я решил впечатать в свое сознание, что у меня есть безграничная сила в моих руках. And how I did it is by repeating the statement to myself over and over again. I have unlimited power at my disposal. I have Как я unlimited это power at сделал? my Я это disposal. сделал при помощи постоянного повторения себе этой фразы. Что у меня в моих руках есть безграничная сила. В моих руках есть безграничная сила. В моих руках есть безграничная сила. And so I would affirm it to myself, and I would also contemplate the truth of it. Таким образом, я повторял себе эти аффирмации, но потом я также и занимался второй частью процесса. Я обдумывал эту фразу. I don't want to imprint something in my mind that's false. Потому что я не хочу впечатать что-то в свой разум, в свое сознание, что-то, что не будет являться истиной. I don't want to fool myself and live an illusion. Я не хочу обманывать себя или создавать у себя не иллюзии. So I would think about, okay, thoughts are real forces. Итак, я подумал, значит, если мысли обладают реальной силой, And everything in the universe is made up of energy and consciousness. и все во Вселенной состоит из энергии и сознания, And that I have the ability of directing this energy with my thoughts. и что у меня есть способность направлять и управлять этими мыслями, And the mind is a sending and receiving station of thought. и что разум постоянно находится в состоянии приема и отправления мыслей. And so when I would contemplate that, I would say, that's true. И когда я обдумывал это, когда я размышлял по поводу этого всего, я мог сказать себе, это правда, это является истиной. So if I access this power, then that means I have unlimited power at my disposal. В таком случае, если я могу использовать эту силу, тогда в моих руках будет безграничные возможности, безграничная сила. And so every day I would set myself 5 minutes where I would imprint this into my subconscious. И поэтому каждый день я выделял себе 5 минут для того, чтобы повторять это и впечатывать это в свое подсознание. And when I say imprint it into my subconscious, anything you repeat in your conscious mind over and over and over again just naturally goes into the subconscious. И когда я говорю впечатывать в подсознание, я подразумеваю то, что когда вы, обращаясь к своему сознательному разуму, к своему сознанию, повторяете одно и то же много раз, оно естественным образом опускается в ваше подсознание. And so I committed to do it every day. И я принял решение, что я буду делать это каждый день. Just for 5 minutes. Всего 5 минут в день. Now, some days when I did it, Иногда, когда я делал это, I felt really inspired. я чувствовал себя очень воодушевленным. I would come out of my 5-minute exercise and I would go, yes, that's real. I know that's real. После этого 5-минутного упражнения я чувствовал себя очень воодушевленным. Да, это на самом деле так. Я знаю, я чувствую, что это правда. And I could feel the power of what I was saying to И я myself. мог почувствовать силу того, о чем я говорил. But other days it wasn't like that at all. Но в другие дни было совершенно не так. Other days when I did my exercise, it felt very cold and mechanical. Другие дни, когда я совершал это упражнение, оно все у меня возникало чувство, очень холодное чувство, как будто я просто механически повторяю это. And I didn't feel the truth of it. И я не ощущал правдивость того, что я говорил, истинность. Because it hadn't been imprinted yet. Потому что оно еще не было впечатано. And so some days very inspired, some days very uninspired. Так, в некоторые дни я был очень воодушевлен этим, в другие дни вообще не воодушевлен. Some days I could feel the power of it, some days I could not feel the power of it. Некоторые дни я чувствовал силу того, о чем говорил, или от этого, а в другие дни я этого не чувствовал. But here's the secret. Но вот в чем заключается секрет. I did it every day, Я повторял это каждый день. whether I felt like it or not.
И неважно, чувствовал ли я к этому предрасположенность или нет. Because I understood the system. Потому что я понимал систему. I was committed to the system. Я был предан этой системе. And so I would do it one day. Я делал это один день. And then the next day. И